Дорогие друзья, сегодня я снимаю Майнкрафт. Недавно эту версию обновил. Сегодня у меня версия 0.15.0. Вот. Сегодня мы будем делать супер камин. Полезная версия для дома. Будем делать, наверное, из кирпичей, чтобы как-то реалистичнее. Рассадчик. Туда ложим фаербол. Туда мы ложим фаербол. Филиболты. Тут где-то тут. А вот. Сюда 64. Везде можно по 64, а вот сюда ведро воды. Так, значит, дальше мы делаем вот так вот. Сюда ложим netherrack, или как еще называется, остриками. Сюда так, сюда так. Сюда так, сюда так. Сюда так. Оп, снова забыл. Да. Ставим одну кнопку. Сюда. Вот. И одну сюда. Как видите, вода тоже готова. Снова нажимаем, и она собирается снова верстачек. Дальше. Нужно сделать остальное. Легко и просто. На один ставим. Берем цвета блок.
светящийся камень. Нет, прямо вот так. Один. Дальше. Делаем так для второго. Сюда светоблок. Почему видео? Так. Все это. Так. Для реалистичности можно добавить трубу. А сверху еще дым. Берем железную решетку и осветлить. Так. Подождите. Сейчас. Так вот, все. У меня нормально сейчас стало. Вот. Нажимаем сюда. И все заливается водой. Все, эта постройка готова. До свидания. Всем goodbye.